Всем привет! Дело было так. В общем, обедал я дома, зашел в Яндекс посмотреть, есть ли кэфа, нет, потому что на улице дождь идет, пробки 9 баллов. Ну, посмотрел, думаю, ладно, пойду пока в машине туда-сюда что-нибудь поделаю и потом выйду на линию поработать в Яндекс доставке. Только выхожу за дверь и слышу, как в кармане пиликает то, что заказ принят. Каким-то чудным образом на заблокированном экране телефона я был не на линии, но оказался на линии, и мне пришел заказ с кэфом почти 250. От такого я, конечно же, не стал отказываться. Бегом побежал, запустил машину. На улице, повторяю, идет дождь. Забрал этот заказик. Едем отдавать. И вот так начинается наш сегодня с вами день рабочий. Точнее, уже вечер. Время Забрали мы уже первую посылочку и везем ее в центр. Я не знаю, как так получилось, что этот заказ принялся. И до сих пор пока вообще в непонятных чувствах. То ли хорошо это, то ли плохо. Так просто спонтанно. Кстати, установил себе подсветочку салона. Но сейчас пока еще не так темно, еще не так видно. Амбиентная подсветка, все дела. Почти Мерс. Только Toyota. Стекла все запотели. Какой-то сильный, прям сильный дождь идет. Ну что, по стандарту, не успели мы еще отвезти первый заказ, нам прилетает доп-точка, мы ее тоже принимаем. Вдруг с кэфом попадется. Жаль, что мы здесь не видим, с кэфом она или нет. Кстати, что-то поменялось буквально вот за последние несколько дней. Теперь Яндекс стал показывать, сколько будет стоить итоговая поездка. То есть раньше, если он скрывал стоимость поездки, то сейчас он показывает ее сразу. Возможно, это из-за того, что у меня золото, статус золота, а может быть и нет, не знаю. Кстати, за сегодня я уже работал в Яндексе, снимать мы начали не с самого начала. По пробегу можно отсчитывать то, что за сегодня я прокатился уже 50 километров, и заработал я за сегодня уже 1233 за 5 вручений. Соответственно, это мы будем потом вычитать по итогу вечера. Вот так вот съездил домой на перерывчик. И вот такое вот у нас спонтанное видео получается. Видали, какой брат Квадрат стоит? Черненький, серьезный. Поливает, конечно, вообще как из ведра, блин. Как назла на коробочке тут. Коробки из-под ноутбука. Может, с ноутбуками, не знаю. Думал, как спасти от дождя. Засунул в термокороб, термокороб не закрывается. Ну а что поделать? Погодные условия так донесли. Идем забирать. Выезжаем на следующий заказ. Все, подтверждаем вручение. Ну, даже интернет плохо ловит. Едем, пусть думает. Че, куда едем? Едем забирать Бургер Кинг. Там почти на 3000 назаказывали бургеров, картошки и всякого прочего. Только не учли ни одно, что сейчас лютые пробки просто. Мы сейчас будем добираться очень долго. И потом еще и везти точно так же долго. Стараемся как можно быстрее, чтобы привезти горяченькое, вкусненькое. Выглядит, конечно, вообще жутко это все дело. Прям очень сильно не хочется ехать в этот центр. Там просто, я не знаю, хоть что-нибудь, если движется, то уже хорошо.
Стартали мы, конечно, не очень удачно. Надо быстренько сбегать, забрать заказ. Молодцы. Молодцы в Бургер Кинге, быстро приготовили. Мы даже никому и не помешали. Все, выезжаем отдавать. Кстати, забыл сказать, выполняю же я цель. Яндекс опять мне выдал. На этот раз уже 101 вручение нужно выполнить за неделю. А 101 вручение для меня это, ну, прям такое на грани фантастики что-то. То есть либо я выполню, либо не выполню. Прям, то есть до сих пор сегодня уже 3-й день, и я все еще не знаю, выполню я или не выполню эту цель. Потому что очень сложно каждый день с утра до ночи просто помимо основной работы еще выходить в Яндекс и добивать эти вручения. Я так в первый день выполнил свой личный рекорд 18 вручений, а на следующий день я встал только после обеда. Я просто проспал второй день выполнения цели. И поэтому у меня получилось не очень много вручений. И теперь я еще больше сомневаюсь, смогу ли я выполнить или нет. Кстати, если что, в шотсах выкладываю каждый день, сколько выполнил вручений, сколько был на линии, пробег, сколько заработал. Кому интересно, смотрите, пишите, оставляйте комментарии свои. Ну а мы продолжаем пока стоять в пробке. Везем Бургер Кинг. Наверное, люди там уже сильно проголодались. Дождик, кстати, уже чуть-чуть подстихает, но пробки от этого меньше не становятся. Так, ну что, мы подъезжаем с вами отдавать второй, получается, заказ Бургер Кинга. А там вот люди уже, наверное, ждут меня, не дождутся. Так что спешим, торопимся. Клиенты уже стояли, ждали свой Бургер Кинг. Подтверждаем вручение и смотрим, сколько мы заработали за этот двойной заказ. За него мы зарабатываем 747 рублей. С повышенным спросом даже вторая точка прилетела. Вот когда кэф горит, можно смело вообще принимать эти доп-точки. Прям вообще выгодно. В 2 раза, блин. Отлично. Ждем следующий заказ. Прилетает нам доп-точка. Мы ее принимаем с центра. Вовремя вообще почти проехали. Итак, кэф был плюс 300, что-то там не успел посмотреть, там пока камеру включишь, пока начнешь снимать, блин, так можно и уехать не в ту сторону. В общем, приняли заказ. Мы опять, походу, едем в ту сторону, да. Забираем с ресторана. Вкусная точка. Кэфчик, конечно, сегодня радует. Прям азарт появляется. Какой следующий прилетит, потом опять какой еще следующий прилетит. Так, это у нас получается 3-й заказ. Едем забирать. Ну все, подъехали мы в самый-самый центр. Забираем, принимаем, точнее, нажимаем на месте, идем забирать заказ 3-й. Так, очень странный заказ. Ну что, начинаем наше веселье. В общем, клиент пишет: можно ли привезти заказ к 8:50, к 9. Время у нас без 5:08, то есть через час. Соответственно, что я должен делать? Не буду же я целый час стоять и ждать, пока клиент приедет. Будем сейчас писать в поддержку. Не успели мы дождаться ответа от поддержки, нам прилетает еще доп-точка. Сейчас сначала будем решать с этим заказом, потом поедем. В общем, связались с поддержкой. В одной поддержке мне написали, что нет такой функции ждать целый час. В другой поддержке мне позвонили, сказали, что езжайте до адреса. Я говорю, так там не встретят человек, там где-то он в поезде едет. Они такие, ну все равно езжайте туда. Я думаю, зачем езжать? В итоге в поддержке решили сделать так. Я сейчас еду забирать доп-точку, которая прилетела, отвожу ее. И после нее возвращаюсь сюда и делаю возврат. В поддержке написали, что утилизировать, но в приложении висит возврат. Соответственно, сейчас прокатаемся, вернем, а клиенту как раз нужно к 8:45. Я думаю, мы до этого времени и будем кататься. И в принципе, я бы с таким же успехом мог бы просто и привезти этот заказ клиенту, но мне приложение пишет, что нужно вернуть просто возврат. Что-то намудрили сегодня, конечно. Может, так дождь влияет?
Подъехали мы забирать заказ. Если честно, я уже запутался с этими поддержками. Какой это заказ будет по счету. Вроде как 4-й. Идем забирать. Включаем посылочку. Приехали мы выручать посылочку. Снова мне звонили с поддержки. Сейчас будут меня так мучить с этим заказом. Уточняют, через сколько я привезу первую точку, хотя она у меня висит как возврат. Они даже об этом не в курсе. В итоге снова объяснил всю ситуацию. Сейчас дальше будем смотреть, ждать, что еще ответят. Пока пойду отдавать посылочку. Итак, вручил посылочку. Дальше по Яндексу у меня стоит возврат. Едем во вкусные точки возвращать. В общем, пока мы разбирались с этой поддержкой, есть голосовая поддержка, есть чат с поддержкой. Мне с разных номеров что-то звонят разные люди с этой поддержки. Блин, я уже готов просто этому клиенту отвезти. Как раз уже прошел практически час, блин. То есть, и в принципе, я даже по времени-то успеваю доставить. И я даже не против доставить, чисто по-человечески, блин. С кем не бывает, ошиблись люди, там по времени не сориентировались. Ну нет, тут что-то возврат туда, вези сюда, пока едь туда, едь сюда. Больше, если честно, головника, блин, с этого заказа. Просто бы сейчас спокойно бы довез, отдал бы клиенту уже его заказ, и все. Нет, сейчас буду возвращать, потом и клиент свой заказ не успеет вовремя получить, потому что сейчас пока верну, пока не по новой закажут, пока курьер какой-нибудь другой приедет, а может быть даже и я, опять же мне этот заказ и упадет. И в общем, пока вот это все занимались мы вот этой ерундой, все кэфы просто потухли. То есть вместо того, чтобы возить кэфы нормально, спокойно себе, мы просто вот этими покатушками занимались, и кэф просто потух. Сейчас я просто верну заказ и будем возить зеленку. Обидно, очень обидно. Когда, блин, есть возможность, есть желание даже отвезти этому клиенту, но почему-то так устроено, что нельзя этого сделать. Дополнительно еще раз написал в поддержку, что я могу доставить клиенту. По времени я тоже успеваю. Ну, пока ответа не поступает. И по приложению указано просто возврат. Хотя обычно такие заказы утилизируют. Почему возврат, тоже непонятно. В общем, немножко какой-то кошмар происходит. Вроде так все хорошо началось, такие заказы жирненькие ловятся. Кэф летит, все, прям давно такого не было, прям на энтузиазме уже все. Летишь в пробки, не пробки, дождь, не дождь, пофигу. И потом просто рушится все, такой заказ. Неприятный прям осадочек такой. Ладно, посмотрим. Сейчас вернем заказ. Ну, соответственно, нам, скорее всего, зеленка и прилетит какая-то. Но желания уже такого прям сильного нету выполнять дальше заказы. Так, очень странно. Прилетает мне уже точка. Но мы приехали, чтобы сделать возврат. Он завершился, заказ. Прилетает перекресток. Сейчас нужно будет уточнить, написать в поддержку, что вообще происходит. Нахрена мы сюда вообще тогда ехали? Так, ну что, мы подъехали. По приложению было написано возврат. Мы подъехали прям буквально возвращать. И заказ завершился. И написали, что нужно утилизировать еду. Мы, конечно, расстроились. Но скорее нет. Все, у нас прилетела следующая точка, едем. Что-то как-то все так сумбурно получается. Даже не понял, сколько он стоил, этот заказ, потому что нам сразу прилетела следующая точка. Тут, в общем, за этот заказ с этими вот возврат, отвезти, подождать, привезти. Короче, мы заработали 635 рублей. Вот так это отображается. Честно, даже сложно как-то прокомментировать этот заказ. Приехали, забрали, не отдали, увезли другой, приехали, вернулись, завершился. В общем, 635. Едем дальше. Подъехали мы забирать перекресток с небольшим опозданием. Но это ничего страшного. Забрали мы
3 огромных пакета с перекрестка на 30 позиций. И едем отдавать. И стоить он будет 136 рублей. Ну, конечно, после таких кэфов, кэф горит 450. Тут сейчас какая-то зелень просто. Ладно. Приехали мы отдавать перекресток, и как обычно это 5-й этаж, и тащить просто 3 огромных пакета на 30 позиций, а по оплате он 136 рублей. Понесли. Вручили мы на 5-й этаж, подтверждаем вручение. Эти копеечки себе забираем в кассу. Дальше будем чуть-чуть умнее. Кэф-то горит 460. Это для нашего города вообще нормально. Зелень больше брать не буду. Я напоминаю, что я работаю в городе Тюмени. Для нашего города кэф 460 это прям вообще шикарно. То есть в среднем обычно висит 200-250, иногда 300. А чтоб 460, вот 470 уже даже стало. Это прям очень большая редкость. Мы находимся практически в центре. Я думаю, есть смысл выезжать ближе к центру, чтобы точно поймать заказик. Нам прилетает заказ с кэфом плюс 200 с копейками. KFC. Едем забирать. Подъезжаем забирать. Ну что, долго ждал заказ KFC. Там уже стандартная вечерняя очередь была из курьеров. Пока ждал, подуспокоился от всей этой суеты, беготни. Как-то уже и дождь прошел вроде, в принципе. Стемнело, и машин уже не так много по городу. Спокойно выезжаем, отдаем этот заказик. И смотрим, может быть, доп-точка прилетит. Так, ну прилетает нам доп-точка. Не видим мы с кэфом, она не с кэфом. И по пробегу достаточно, наверное, далеко. Я думаю, что мы не будем ее брать. Это с одного конца города на другой. А кэф сейчас такой себе, поэтому ну его нафиг. Ну что, Яндекс нас не отпускает. Говорит, вот вам еще доп-точечка. Ну такую мы возьмем. Там, если что, даже в сторону дома по пути более-менее. Ну все, подъехали мы отдавать KFC, пойду пешком, потому что там объезжать эти дома нафиг смысла нету. Так быстрее добегу, отдам. Клиентка еще удивилась, проверяла заказ, говорит, это все? Я говорю, да, проверяйте сразу. Проверила, все в порядке. Выезжаем забирать доп-точку. Джонни Дробовик. Очень приятная дополнительная точечка прилетела, потому что проехать тут буквально 4 свечки, ну 4 дома. И как бы мы уже приехали. Осталось только найти вход в этот Джонни Дробовик. Посмотрим, поищем. Вот тут написано пицца, значит оно здесь. А прям здесь можно даже и встать. Джонни Дробовик.
Я думаю, это оно. Заказ написано, что готов, так что идем просто забираем. Вообще все махом зашел, все готово, сразу отдали, забрал, полетели отдавать. Подъехали мы вручать с Джонни дробовика. Итак, вручили мы заказ и завершаем. Смотрим, сколько он стоил. Двойной. Подтверждаем вручение. И он стоил 621 с повышенным спросом 215. Достойно сегодня оплаты. Время уже 10:20. Нам бы уже пора домой. КЭФ потух. До 100 всего лишь светится. Я думаю, что будем выезжать в сторону дома и подводить итоги. Ну что, прилетает без КЭФа, пофигу, берем. Подъехали мы забирать еще один заказ. По счету я уже даже не помню. Вот так вот нагрузили. Нормально, сейчас довезем. Все по стандарту. Получаем, подтверждаем. Блин, не сворачиваем. Готово. Выезжаем. Ну такая цена, конечно, ну да ладно. Какая? 181 рубль. Подъехали мы отдавать заказик. Идем вручать. Четвертый. Оказался корпус не тот указан. Мы подходили к одному корпусу, а оказалось, это другой корпус нужен. Пришлось идти пешком, на улице уже так похолодало. Подтверждаем вручение. За этот заказ мы получаем 183 рубля. Он был без КЭФа. Ну что, будем подводить итоги. В общем, вечерок выдался такой неоднозначный. Вроде бы да, вроде бы и нет. Но по факту, по результату, по итогу дня, я бы так сказал, вышло вполне себе неплохо. В общем, за целый день, получается, на линии я был 9 часов, если брать и день, и вечер. По пробегу вышло всего 110 километров. Выполнил я 13 вручений и заработал 3500. Вот такой вот у нас доход вышел за сегодня. Заказики, в принципе, были очень даже вполне себе хорошие. То есть коэффициент сегодня прям вообще решал. Давно такого уже не было в Яндекс.Доставке. В принципе, я очень доволен. Не забывайте подписываться на канал, оставляйте свои комментарии. Очень интересно читать. На все комментарии по возможности отвечаю. Ну а на этом все. Всем пока.